Знакомимся с новым модом. Вышел буквально совсем недавно. Свежий, новый. Посмотрим, порадует у нас или нет. Эта история расскажет вам о приключениях девушки-сталкера на территориях Дальнего Востока, постъядерной России, которая придется столкнуться с невидимыми опасностями. Изучайте мир, проходите основной сюжет. Ваше выживание – ключ к разгадке тайн, скрытых в буранах ядерной зимы. Сохранение доступны только во время сна, выполнения некоторых квестов, перехода на локации, успешного разведения костра при входе на базу или выходе из нее. Ну чё, погнали. История. Посмотрим, что нам приготовила необычный новый мод Сталкер. Свежее всегда интересно, лишь бы не было. Ну, уже было сказано. Не помню ничего о начале войны. Только рассказы стариков иногда будоражили детские умы. О том, как когда-то можно было ходить на поверхности без противогаза. Когда можно было не бояться ужасных монстров из ночных кошмаров. Когда человек был хозяином планеты. Уже начало необычное. Вскоре после войны. От последствий обучения. Ну, хотя бы знаете, что я знала немного. то, что это уже не Сталкер, не Припять, не Украина, а Дальний Восток, то есть совсем нам незнакомые локации. Мне дали то роковое задание – двигаться на странный сигнал за сотни километров от базы в поисках признаков жизни. Но везде я находила только смерть, пустоту и холод. Когда надежда была потеряна, и смерть манила меня в свои объятия, меня нашли они. Группа людей, которые называли себя медведями. Как когда-то, самый опасный хищник в этих местах. Зима, время метро 20:33. Что-то кончается, что-то начинается. Поговорите с девушкой. Ранение, облучение. Ох, какова рассказывается. А ты кто? Пока что Бурова, это не важно. вы совсем... Сейчас вы тебе со лучше, всеми через так? некоторое время. Увы, такие. Ладно, я поняла. Пока. Так, что-то кончается, что начинается. Перевязка. Ну, то есть можно брать. То есть не написано, что я что-то украла. Это зачем тут? Так, надо смотреть, исследовать. Так, а что у нас по карте? Нет пока ничего здесь. У нас что это у нас? Бурдюк с водой, фотография, перевязка, вода. Пока у нас ничего нет. Это что у нас? Тебе тут? Не хочет с нами разговаривать. Давай, вали. Ругается еще. Это... Тут можно раздавать предметы. Так, понятно. Ну, идет, конечно, как-то... Не, пока ничего. Картины. Здесь можно открыть, нет. Так. А? Ты Игорь? Я Светлана. Спасибо, что позаботились обо мне. Если бы не вы, я бы навсегда осталась в том лесу. Много я видел таких подснежников в свое время.
Да, Я из бывшей Якутии, Может, сам Якутск расскажешь о разбомбили себе? еще во время Большой войны, а маленькие города ребята долго не могли заслуживают прожить знать, без кого помощи вы из центра. спасли. В первом году была анархия, но потом оставшиеся в живых военные взяли власть в свои руки и сколотили небольшое сообщество. Да. Я сталкер, Это таких нам как с детства знакомо. учат выживать, а таких как я отправляю Ближайший защищать отсюда город, были Дальнегорск. былые Похоже белые на места Черняву. на картах. Кто знает, будут ли Ну, а там еще чем вы выжившие или конкретно просто занимаетесь? воронка от ядерного удара. И как А где вообще я конкретно оказались в нахожусь, этих можешь местах? показать на карте? Смысла особого Черт, я нет. поняла, а как Но поддерживается почти связь на с краю внешним да миром? никак особо. Да, печально Не это все. расстраивайся. До весны, Да, ну хорошо, то есть именно ничего так. хорошего, но все-таки может Увы, обстановка, мы что сейчас происходит, что там заперты в одном за место. находим. Далее, Ну, а что же по бывает? людям? Про охотников, Ага, и учту, ясно, последний почему вы решили говорю. назвать себя медведем? Как я говорю. Ага. Я поняла, пока. Ну что это меня зашатало-то? Какие люди? Жрать Подходи, надо хочется. погрейся. Пока. Что-то хавка готовится, что-то меня колошматит-то. Ни того ни сего. Чаю попить, что ли? Умником горячий, получен предмет. Или чая... Можно раз в сутки наливать чаю, зашибись. Не разгуляйся. Что это меня шатает-то? Так, здесь ничего нету. Дверь заперта. Что, пойдем наверх тогда. Здесь так. Да, военная книга. Все будем брать, все, что есть. Все, что найдем. Так. Это можно было сюда и так подняться. А что это меня калашматит-то? Пожрать, наверное, хочет. Спать. Да я только что спала. Ну, я буду себя называть спала как привычнее. Так, чаю. Попить чаю, может быть, полегчает? Не полегчало. Увидимся. Кто со мной базарить не хочет? Это что, сейф? Пойдем дальше. А здесь прохода тоже нет. Ну и что мне делать? Прохода нету. Здесь... Ага, вот здесь дверь. Дверь заперта. И меня еще штырит. Что делать-то? Эти вот начало здесь не заходит, этот радио слушает. Носик. Что такое? Нет. Там нам не надо. Это пытаются носик меня поставить. Не будем мы ставить. У меня там параллельно дрова устанавливаются. Оба-на, это что тут лежит? Кошак. Енот. Ну и что делать дальше? Ни медика, ни парамедика, никого. Ни выхода. Этот не хочет говорить. Этот тоже не хочет говорить. Что мне делать-то? Что, блин, лечь спать, что ли? Здесь ничего нету. Ну, нормально, я только что спал, встал. Мне бы понять, что делать, а меня кошмарит. Спустимся вниз, может прояснится, потому что я в больничку зайду обратно. Тут мне нехорошо. Ну, о чем я и говорил. Говорю, спасибо, мне вроде получше стало, что она, короче, расскажет что-нибудь, что я даже не знаю о своих спасателях. А что тебе Давай интересно? про себя. Ну, что Интересная рассказывать? история, спасибо. Начало войны Рассказ, я что застала скажешь еще, по можно поводу сказать, вашей базы? живем мы тут, Мне ну, рассказывал. Ну, представляешь, история, по такой конечно, понятно, окрестности я спасибо. ничего-то. Погоди, Еще раз благодарить. спасибо большое. Вот тебе немного Очень снотворного. Из-за снотворное. моих препаратов. Увидимся. Ну, снотворное дала. Что, мне лечь спать обратно? Так, ну она меня полечила. Дала снотворное. И что дальше? Может быть, этот начнет говорить наконец-таки? Эй, привет, он начал говорить. Что тебе надо? Я хотел поблагодарить. Слушай, Хорошо, я понял Давай пока. сделаем Ну, конечно, вид, но что чем мы я уже тебя обменялись насолить успела? любезностями, и ты плохо. Короче, какой-то этот неразговорчивый перец. Что здесь что-то высветилось? Короче, уголь. Можно взять угля, пригодится. Газ, да, топливо загруженное.
Это печка. Ну, топлива ничего у меня поджечь нету. У меня поджечь не было ничего. Ну и что далее? Кто еще со мной разговаривать не хотел? Тут на полках ничего нету. Этот. Бывай, этот. Ну привет. О, полезная, здравбуди. Ничего там не отморозило? В каком смысле? Да шучу я. Шутки, что ли, не помню. Выбора-то у тебя особо и нет. Слушай, давай я буду называть тебя Ледышка. Снеговик? Дурак. Да ладно тебе. Чего? Ха. Да. Да какие? Над Лешей вот прикалываюсь. А чего нам? И ты чё ж фишка? Ну и еще и Получен предмет. повар. Могу вот. Мясо яичко оленина. тебе Спасибо большое. Ну посыпать ладно, не буду тарелку больше отвлекать. Увидимся. Наливать чай можно раз в сутки. Ага, это кто у нас? Непонятно кто висит. Ну что? Дверь заперта. Дали мне оленины. Что дальше? Вроде кто со мной еще тут не базарил, а этот не базарил. Точно, не отвлекаю. А? Что? Нет. Все равно тут почти всегда одни помехи. Да какие-то невнятные обрывки фраз. Я говорил Игорю, что нет смысла сидеть тут. Слава богу, хоть он разрешил иногда выходить покурить. Так бы давно уже поехал крышей. Не строже, чем у нас в НКР. Если б не вся эта баламуть с медведями, то было бы получше, конечно. Но Новоуфимская коммунистическая республика. После войны государственная власть пала, и нужно было как-то координироваться. В итоге, сейчас НКР это одно из сильнейших государств. Мы торгуем со многими, но и врагов у нас немало. Оправданный интерес. Понимаю. Летели мы как-то с напарником на доставку грузов в Владивосток. Да-да, такой большой крюк пришлось сделать. Самолет все-таки у нас быстрый был. Высоту брать нормально не мог. А по прямому пути были горы, да, как назло, туман сплошной. Поэтому пришлось облетать все это дело. Но, увы, мы все-таки залетели в эту дыру. И в тумане не смогли нормально взять ориентир. Задели пузом дерево, потеряли управление. Прокатились по снегу, да и повисли на краю пропасти. Еще немного и свалились бы. Да тут скорее вопрос, как можно было погибнуть. Посадка была жесткая, но кабину почти не тронула. Как я говорил, мы перевозили груз кое-какой. И во время удара оторвался штырь. Да и ударило второго пилота прямо в висок. Даже ничего не пробило. Не было никакой крови. Просто маленький синячок. Но по пульсу я уже понял, что он не жилец. Думал, конечно. Ха, да, несмотря на разные мелочи, народ туда-туда. Мы у себя в НКР вообще... Так, познакомиться с обязательными базами, с этим встретиться, поговорить с Игорем. Так, поговорить с Игорем. Игорь у нас где? Я еще не запомнил, где кто находится. Ну, короче говоря, будем спускаться. Это что тут взять все? Тротиловая шашка заберем. Естественно, у нас... Угу. Пока у нас ни фонарика, ничего такого нету. Тротил пригодится. Игорь. А где тут Игорь? Блин, я не запомнил еще. Ну, вроде закончила знакомство, а это Игорь. Хоть писали бы, что Игорь, как зовут кого. Ну и Пойдет, мы не в клубе по интересам собрались. Главное, чтобы все выполняли свои обязательные обязанности. А вот это по-нашему, вот это я уважаю.
Слушай, расшаркивать особо времени нет. Пока ты болтала с народом, вернулись охотники. И, похоже, у них не все гладко. Сейчас они в Надином лазарете. Двигай туда. В лазарет. Выдвигаюсь. Бывает. Встретиться пойдешь, так, встретиться пойдешь, встретиться с охотниками в лазарете. А лазарет у нас внизу был. Вроде бы. И я проснулся и выходил. Вот здесь вот лазарет. Привет, я от Игоря. А, Света, ты? А что с вами случилось? демон Конечно, на но нас может сказать напал. внизунчик. Я видела Редкая ситуацию, для когда этих все... краев зверюга Ну, на самом-то деле. Но мы сами сглупили. Мне больше повезло. А вот Сашку цапнул за ногу гаденыш. Ну, в общем, вроде перелома нет, но ногу сильно раскочевряжило. Будет недельку теперь отлеживаться у меня под четким контролем Нади. Плохо то, что они не показывают. Нужно слушать их. Да, везунчик. Жизнь не так его наградила. Теперь ему только и остается... Жизнь заставила. Пацана нужно было мужчиной вырастить. А что, если меня не станет? Как он выживет? Тем более в нашем мире. Там... отлично. Так, значится еще что. Карта, компас, 2 коробка спичек, нож. Не самый острый, но опять же, чем богатый. Дроби горсть. Смотри, гильзы не профукай, а то потом будешь бумажные загибать. Мало приятное занятие. Воду, думаю, сама знаешь, как добыть, если ты весь из себя такой следопыт. Банку тушенки на всякий. Стратегический запас, понимаешь. 30 лет годности. Глубокая заморозка. Перед войной еще делали. Самое главное, чуть не забыл. Топор тебе, чтобы лед на лунке пробить. И удочка. Смотри, удочку не просри. У нас тут не клуб рыболовов, мать их. Короче, еще рыбу ловить буду. Есть что сломаешь или... Короче, выживалка какая-то по большей части Тебе никто сталкерская. не выдаст. Придется самой добывать. Ферштейн? Получить. Ну, все, короче. Все Куда получила. идти нужно, я пометил тебе на карте. Как выйдешь на улицу, топай к ангарам. Они на территории базы. Как до дальнего ангара разрушенного дойдешь, увидишь забор упавший. И от него идут флажки. Флажки мы расставили, чтобы в метель не заблудиться. Вот по ним и ориентируйся. Угу. Как выловишь несколько штук, двигай к Мите. Он у нас за повар. Ну, давай, удачи тебе. Надеюсь, Короче, на ты рыбалку из меня правильного посылают. теста. До рыбного места. Так. С тобой что-нибудь есть? Есть работа. Какая есть работа? Мне сейчас рыбу надо пойти поналовить. Так, здесь выхода нигде нету. Этот ничего не хочет сказать. Угу, этот у нас типа модератор. Ты уже обратилась. Принесу. Идти. Так, этому, как всегда, инструмент нужен. Механик. Так, по идее, мы сейчас должны выйти на улицу. Так, а как карту смотреть? Че, так только карту и смотреть? А на экран что? Что-то как-то неудобно. На экран не выводится. Так, к дальнему ангару. Ангар. Там ангара нету. По карте даже непонятно. Этот ангар разрушены. К дальнему... вон они ангары.
Как-то неудобно. Дальний ангар. Разрушенный. Вон он. Разрушенный и этот тоже. Ну, если дальний, то этот ближний, там дальний, там. Там за ним должна начаться тропинка с флажками. Блин, меня замораживает уже. Ну, честно говоря, я не в восторге. Если это такая выживалка, рыбу наловить, потом котлеты пожарить, кого-то поохотиться. Что-то я флажков не вижу. И карта неудобно поставлена. Как я ориентироваться должен? Я не вижу никаких флажков. Что-то странная какая-то игра. Ну, дальний ангар. От него флажки. Флажков я не вижу. Движок слабоватый. Карту убираем. Что? Мы можем как-то двигаться по-другому. Да. Если сравнивать с метро, то это, конечно, небо и земля. Ну и где флажки от ангара? Хоть мне что делаете, я что-то не увидел флажков. Где флажки? В общем, ничего хорошего. Скудная графа. Ладно, пока первое знакомство. Пока непонятно ничего. Что ничего не понятно.